Валентина Николаевна, врач – это одна из самых сложных профессий. Почему вы выбрали именно ее? Или это ваша жизненная кредо всегда идти по сложному пути? Вы знаете, если бы сегодня мне сказали, вот вернется эти 56 лет исчезнут, и надо будет выбирать профессию, наверное, я опять бы избрала именно медицину. Наверное, сказывается детские годы, когда, знаете, дети обычно играют доктора, медсестру, уколы делают. Я помню, в детском саду мы этим занимались. Я кончала 11 класс в Симферополе, 9-ю женскую школу кончала. И мы, девочки, нас 4 человек, решили пойти в мединститут, посмотреть, сможем ли мы овладеть этой специальностью и вообще выдержим ли мы. И мы пошли в патанатомку, как обычно. И из нас 4 только мы 2 поступили, потому что девочка одна там упала в обморок и, в общем, не смогли. Так что для меня здравоохранение, медицина и коллектив моей больницы, я ее называю моей больницей, потому что в этой больнице я проработала 49,5 лет. Это очень много. Это мой дом и моя семья. А медицина, конечно, каждый человек после того, как он вылечит больного и он уходит здоровый на своих ногах, доставляет громадное удовольствие. Ты удовлетворен тем, что ты совершил какое-то хорошее дело. Вы в 1954 году закончили Крымский мединститут и вас направили на работу на Сахалин, так сказать, из теплых южных краев на самый север. Это был ваш выбор? Нет. Когда я кончала институт, у меня тяжело заболела мама. И мама сама от себя написала письмо в Министерство здравоохранения СССР, чтобы меня направили в Абхазию. И прислала в институт там документ из нашего Министерства здравоохранения, где было написано, что комплектуют свои народные кадры, и просили меня, значит, отправить в Абхазию. И когда я пришла на распределение, и меня спросили, видимо, ожидали, что я так, знаете, с пафосом скажу, куда Родина пошлет, туда поеду. Когда меня спросили, куда бы вы хотели поехать, я сказала, в Абхазию. А ректор, как я поняла, не очень так благожелательно относился к Абхазии. Он сказал, конечно, море, солнце, мандарины, почему она не поедет в Абхазию? Не поедете. Он мне предложил Дальний Восток, я отказалась. Ну, я к нему ходила раз 8, наверное. И потом мне были укомплектованы места в МВД. Он мне тогда сказал, или едете в МВД, распоряжение МВД, или поедете на Дальний Восток. Ну, я, конечно, выбрала Дальний Восток. Когда я вернулась домой, я у мамы нашла ответ из Министерства здравоохранения СССР, что ваша дочь поехала работать на Сахалин по собственному желанию. Как вам работалось на Сахалине? Наверняка были какие-то трудности. Вы знаете, Сахалин – это очень интересная, так сказать, местность. Для южанки это было немножко трудно акклиматизироваться на этом Сахалине. Мы, когда пришли в облздравотдел, значит, я была одна доктор и 4 фельдшериц. Нам предложили, это был период, когда на Курилах было землетрясение. Он нам предложил поехать на Курилы. Зашла секретарь его, она там так покачала нам головой, и мы говорим, нет, нет, мы не поедем. И вдруг приехала туда девочка, с которой я училась в институте, она поехала только с таким настроением, что там будет работать хирургом. Ну и когда сказали, что в Рыбновский район нужен гинеколог и нужен хирург, мы решили, что не будем разъединяться, поедем и будем работать в одном районе. И вот эти 4 фельдшериц, нас 2, мы полетели в Рыбновск. И когда мы туда приехали, конечно, были поражены, потому что песочный район, деревянные тротуары. Ну и самолет приземлился, летчик нам сказал, выгружайте свои вещи, а я полетел.
Как полетел, а мы что будем делать? Ничего, оставьте вещи, никто их не тронет, идите по тротуару и прямо придете в райцентр. Мы пришли в райцентр, меня направили в больницу, потому что не было гинеколога. И этих фельдшериц в больницу направили, а Эмма Жаворонкова, которая со мной встретилась, она, значит, ее отправили на участок. Работа была трудная, приспособиться надо было. Мы ездили на собачках, на нарках, на оленях. Мне даже пришлось однажды на лошади ехать, оказывать помощь, когда я никогда не садилась на лошадь. Ну, трудности большие в том плане, что, знаете, в институтах преподносят высокие материи. А нам нужно, чтобы нам дали практические навыки. И когда я первый раз столкнулась с тем, что был угрожающий разрыв матки, надо было оперировать, и была нелетная погода, ну, связались с Охой, а Оха обычно курировала эти районы. И заведующий отделением сказал: я буду у телефона, расскажите, что вы будете делать. Ну, рассказать это одно, а делать это другое. Ну, и я считаю, что эта женщина родилась под счастливой звездой. Женщина выжила, и я довела операцию до логического конца. А заведующий отделением в Охе ждал, когда все закончится, и, значит, я ему сообщу. Ну, то есть в практике встречаются такие вещи, о которых в институте, как-то, знаете, вскользь говорят. Поэтому работать было, конечно, трудно. Тем более, что я была единственный гинеколог, посоветоваться не с кем, надо было самому решать эти вопросы. Ну, коллектив маленький был, больничка была маленькая, 25-коечная, и поэтому объем не такой большой был, но все-таки были больные, которых требовали внимания. И когда я пришла на прием как гинеколог, ко мне пошли все, я увидела, ко мне мужчины заходят, детей заводят. То есть я вела прием как семейный доктор. Вы в таких вот условиях никогда не жалели о том, что выбрали эту профессию? Нет, я не жалела, знаете, и не жалею, что я провела 3,5 года на Сахалине, потому что это была хорошая школа. А здесь, в Абхазии, чтобы устроиться на работу, у вас были сложности, и с чего вы начинали свою работу? Вы знаете, сложности были, потому что не было вакансии гинеколога. Мне предложили работу педиатра. Ну, поскольку я немножко там с педиатрией сталкивалась, то я согласилась. Но мне дали не стационар, а дали все школы города, детские сады и ясли. Ну, и я проработала года полтора, наверное. Потом произошла реорганизация в городе. Организовали горздравотдел, и главный врач ушел туда, а заведующая гинекологическим отделением стала главным врачом, освободилось место. Меня перевели в больницу. До 1965 года я проработала акушером-гинекологом. В 1965 году, приехав с курсов, я была в Москве на курсах, мне предложили, не предложили, а обязали стать заместителем по лечебной части. И вот с 1965 года по 1983 год я работала заместителем по лечебной части и иногда совмещала акушерство, чтобы не забыть. Но это, конечно, несовместимые вещи. Вы с 1983 года стали работать главврачом Гагарской больницы. Но, насколько нам известно, вам эту должность предлагали еще раньше. Да. Но тогда вы отказались. Почему? Вы знаете почему? На уровне заместителя главного врача я решала все вопросы главврача. И первый главный врач, который был, и затем второй главный врач, они мне доверяли и знали, что я их не подведу. И мне не нужно было это, вот, знаете, организаторская работа. Заместитель по лечебной части – это лечебная работа.
Но я совершенно случайно услышала разговор двух наших врачей, которые говорили, что никогда в Гаграх главным врачом абхазец не будет. А мне до этого предлагали. Тогда был секретарем горкома партии Энвер Растович Кабба. Я ему позвонила и говорю: Энвер Растович, я согласна. Он говорит: а что случилось? Я говорю: ну, я вам при встрече объясню. А министром был его брат, Вианор Растович. Он всегда обращался сударыня. Сударыня, что произошло? Ну и вот я решила, что хоть год поработаю, а потом уйду на свою работу. Ну, так и осталось. А Отечественная война застала вас на рабочем месте? Нет. Значит, когда началась война, 14 августа, мы были в командировке в Сухуми. Мы поехали, там нам нужно было кое-что привезти. И вдруг сказали, что война, танки вошли, все это. Ну, конечно, мы скорее поехали домой. Приехали сюда. Ну, знаете, вот я не знаю, я думаю, что большинство людей наших просто не поверили тому, что это война. И, ну, конечно, когда это уже стало явью, мы начали готовиться. В каждой больнице есть неприкосновенный запас по линии гражданской обороны. У нас он тоже был. Мы все пересмотрели, все. И когда они вошли в Гагру, высадились и вошли в Гагру, ну, это было что-то ужасное. И когда освобождали Гагру, мы приняли 75 раненых. Работали все. Хирургам помогали и акушеры-гинекологи, и терапевты, и педиатры, и стоматологи. Операции шли в 3 залах и в предоперационной. Ну, то есть, понимаете, вот коллектив так был настроен, что мы не испытывали, что вот кого-то нет у нас, что нам нужно что-то сделать. К нам привозили раненых, легкораненых, и привозили из Гуляутского госпиталя иногда на долечивание. Хирургическое отделение у нас на 60 коек не хватало. Мы тогда гинекологию перевели, освободили гинекологию, и там тоже были раненые наши. Ну, знаете, очень трудно было в каком плане? Трудно было с питанием, трудно было с медикаментами. Но после того, как освободили Гагру, к нам трижды из Владикавказа приезжали, привозили медикаменты. Вот за период войны наша служба крови, ее возглавляла Вероника Николаевна Сосова, она сделала забор крови, 636 литров крови. Ну, мы эту кровь отправляли в Афон, и где нужно было, туда мы направляли эту кровь. Учитывая ваши заслуги перед Отечеством, в 2000 году, если я не ошибаюсь, вас наградили орденом Леона. Это было для вас неожиданностью? Ну, как вам сказать? Я считаю, что этот орден я получила не лично я, это получил наш коллектив. Знаете, мне больше мне понравилось, что Владислав Григорьевич, покойный, прислал поздравительную, и в ней написано было, что ваша больница является передовым учреждением в нашей республике. Нет, я слова не знала в своей работе, вот сколько я работала в этой больнице. Валентина Николаевна, вы несколько лет как ушли на заслуженный отдых. Скажите, не скучаете по работе? Знаете, особенно скучать, наверное, не приходится, потому что у нас семья. Я часто думаю, если бы я была одна и не было семьи, наверное, я бы, не знаю, как бы себя повела. А так семья. Я периодически занимаюсь вопросами, знаете. Коллектив меня тоже не забывает. Все даты, которые есть, они всегда приходят ко мне.
В дни рождения у меня здесь полно цветов, это отделение, там отдельные товарищи мои приходят. Иногда приходится заниматься организационными вопросами, потому что у меня большие связи в Москве, связи в Сочи. По вашему мнению, медицина в нашей стране должна быть платной? Ну, это такой, знаете, вопрос. Для того, чтобы сделать платную медицину, надо иметь как минимум 2 больницы. Одну больницу платную, а другую больницу бесплатную, чтобы была альтернатива какая-то, чтобы люди знали, что если у него нет денег, он должен умирать. Нет. Поэтому, ну, трудно мне сказать. Вот иногда наши больные сейчас ездят в Москву, там на серьезные операции и все это. Все это платное. Но не каждый может это сделать. Валентина Николаевна, давайте поговорим о вашей родословной. Вы в 5-м поколении потомок Да. рода владетельных князей Чачпа. Да. Расскажите об этом. Очень трудно мне что-то говорить, потому что мы через это не прошли. Это был период запрета, и, знаете, вот только сейчас началось это все. Значит, мой папа, и у него еще был брат. Брат папы очень рано погиб. Вот папа остался, и у него было нас 3. Мой старший брат, младшая сестра и я. Сестра у меня погибла очень рано, 52 года. 52 года умер мой папа. И немножко постарше был мой брат, когда он ушел. Он уже ушел после войны. Ну, папа мой практически воспитывался у дяди своего, у тети. Мама у меня из Ачба. Бабушка моя одна Иналупа. Одна и Махвари, как я сказала, вторая Иналупа. Семья ваших родителей была вхожа в дом принца Ольденбургского. Вот мы знаем, что принц крестил вашего отца. Что вы можете об этом рассказать? Ну, знаете, я только могу со слов папиной тети Инджаханом Лова. Она сама-то Инджаханом Чачпа, но замужем была за Лова. Вот она рассказывала, что они часто бывали в его дворце, в Старых Гаграх там, и что принц в один из своих приездов крестил моего папу. У нас есть фотографии, где они на приеме у принца Ольденбургского, там папа, его брат, тетя, дядя, бабушка. Ну и когда в Гагру приезжало светлейшее начальство, то семья эта всегда приглашалась во дворец. Вот это то, что мы знаем из их уст, и вот фотографию, которую мы видим и знаем, что в этот период уже то, что они так более, вхожи были, говорить, и тот факт, что принц привозил из Турции белых осликов, и вот папина тетя и ее подруга, они на этих осликах в парке прогуливались под присмотром, там, не знаю, кто-то за ними там смотрел. А как принц относился к местной знати? Что еще можете рассказать? Вы знаете, у нас работает одна медсестра, у которой я однажды увидела общую тетрадь исписанную. Ее дядя, он работал инженером, когда строилась вот эта электростанция в ущелье. И вот он там пишет, что принц был очень добрый и очень внимательный человек, что он каждое утро приезжал на объект и смотрел, что там делается. Он завозил технику, он интересовался жизнью людей, которые работали там. Ну, то есть вот ничего плохого в этой тетради я не прочла, что вот какие-то упреки в его адрес были. Мне так хотелось эту тетрадь ксерокопировать, но
Но она почему-то взяла эту тетрадь, ей для чего-то нужно было, и так и она потерялась. Ну и бабушка Инджаха нам рассказывала, что когда они бывали у них во дворце, очень к ним были внимательны, и во всяком случае они не чувствовали, что какие-то они не такие, как все остальное окружение, то есть к ним относились так же, как относились ко всем тем, кто был приглашен в этот дом и кто жил там в этом. Водопроводная сеть, которая в Гаграх, еще Принцевская. Парк разбили, вот этот шикарный такой. Сейчас руководство города занимается восстановлением этого парка. Ваш отец Николай Чачпа был очень образованным человеком, владел несколькими языками. Мы также знаем, что он участвовал в северной экспедиции. В этот период, 30-е годы, в Гагры приехал, отдыхал здесь Отто Юльевич Шмидт, который организовывал эту экспедицию ледоколов-челюскинцев. И приглашал к себе молодых людей, которые среди них отбирал, кто ему подходил для экспедиции. И вот в эти годы папа посетил его, и он отобрал его из всех, кто были там. Он один из этих присутствующих молодых людей поехал в Москву, оттуда, значит, на эту экспедицию. Папа владел многими языками и мог общаться и с армянами, и с греками, и с турками, и с грузинами. И, в общем, он знал языки. Очень любил одеваться, знаете, по-абхазски. Вот это наша национальная рубашка, как ее называли, косоворотка, да? Пояса, которые вот носят сейчас пожилые люди, азиатские одевал. Черкесскую очень любил. В экспедиции он себя проявил как хороший охотник. Когда случилась трагедия с пароходом, продуктов не было, доступ к ним был тяжелый, они жили в палатках. Вот там у меня есть фотографии, как он в палатке сидит. Он был награжден за эту экспедицию, за участие в этой экспедиции? В числе награжденных, знаете, даже было так сказано, что удивительно, что в этот период абхазец был награжден орденом Трудового Красного Знамени, и по Союзу это был 218-й орден. После этого он работал в Сесилии главсерморпути, поэтому я кончала в Симферополе эту женскую школу. Когда строился, он был хозяйственником. Ну и охотник. Когда приезжали сюда, высокое начальство приезжало и охоту организовывали, его всегда вызывали. Однажды здесь в горах потерялись студенты Политехнического института, и когда их не могли найти, обратились к папе, и он пошел в горы и нашел их. Уже истощенных, все это, но живых. Значит, семья, в которую я вошла, по фамилии Цишва. Свекор мой был расстрелян в 1937 году. Но до этого он был награжден, как мы знали. У нас есть фотография, он на коне, и там у него 2 креста. И когда эта фотография попала к Сослониеву, он ее взял и сказал: я все как хорошо узнаю и вам все сообщу. И оказалось, что дедушка у нас не 2 креста имел, а 4 креста имел. Участвовал в дикой дивизии и, в общем, был такой очень отчаянный абхазец, который прославил себя там. Это тот самый Адамур Цишпа? Да, который участвовал в дикой дивизии, был награжден 4 крестами. Значит, здесь был князь Микеладзе, старый человек, и его племянница работала у нас в больнице. И он все просил его: Кето, говорит, познакомь меня с ней. Ну и один день они сделали обед, мы поехали к ним.
Ну, я с ним знакомлюсь, и он кольцо увидел. Вы замужем? Да. А за кем вы замужем? Он сказал. Как фамилия? Я говорю, Цишва. Он так подумал. Ну, это тоже ничего. Валентина Николаевна, расскажите о своей семье. Вы мать, бабушка, прабабушка. Да. Ну что, в этом плане я счастливый человек. У меня была трагедия в семье, в жизни в моей. У меня пропал сын во время войны в сентябре 92 года. Я не знаю, где его могила, есть ли это могила. Но у меня от него 2 внука. У меня, значит, дочка и сын. Дочь у меня закончила Симферопольский мединститут. У нее 2 девочки, 2 внучки у меня там. И здесь от сына моего 2 внука. Сейчас я совсем счастлива, что у меня появился правнук. Ну, мы живем и дышим им, он наша жизнь, наше счастье, наше все. Я счастливый человек в этом плане, что мне повезло с невестками. Ну, самое тяжелое, это, конечно, гибели. Начиная с 90-го года я потеряла 10 человек. Мы похоронили 10 человек. Но жить надо. Мне казалось, что после сына я жить не буду. Ему было 23 года. Валентина Николаевна, вы врач с многолетним опытом. Что бы вам хотелось сказать молодым, начинающим медикам? Очень много. Вы знаете, я хотела бы, чтобы они продолжили эстафету. В Абхазии было очень много хороших врачей, которые ушли из жизни. Чтобы они сделали так свою работу, что когда Абхазия возродится от всех своих бед, и когда к нам будут приезжать со всего мира люди на отдых, уезжая, сказали бы, можно ехать в Абхазию и не бояться, если даже ты приедешь туда больной. Вот так мне хотелось бы, чтобы они работали. Ну что ж, на этом я завершаю нашу беседу. Спасибо вам за интервью.